Добрый день, уважаемые зрители, с вами Мишин Сергей и Ребецкий Игорь. Сегодня я вам покажу эксклюзивное предложение. Отличная квартира в корпусе Б-звезда, ЖК Лазурный берег в первой очереди. Квартира имеет два входа. Первый вход и второй вход. В этой квартире выполнен отличный ремонт. Человек делал для себя. Собственно, в гостиную сейчас приедет диван. Больше ничего собственной квартиры не будет делать, потому что планы изменились, и у него нет возможности приезжать сюда отдыхать на регулярной основе. В квартире сделана отличная кухонная гарнитурная мебель, плита, вытяжка, холодильник, все необходимое, в принципе, для проживания. Стиральная машинка. Здесь у нас газовый котел индивидуальный стоит. В квартире имеется отличный холодильник, который монтирован кухонный гарнитур, морозильная камера. В принципе, все необходимое для того, чтобы проживать. Также здесь сделан один небольшой санузел с душевой кабиной и тропическим душем. Квартира общей площадью 90 квадратных метров и ориентировочно где-то метров 78 это жилая площадь. Соответственно, самым удобным было решение сделать большую зону отдыха и одну спальню с небольшим санузлом входной группой. В этой квартире всего одна спальня, как мы говорили, квартира делалась для отдыха, а не для полноценного проживания. В этой спальне имеется шкаф-купе. У этой квартиры есть очень большое преимущество, то что у нее прямой доступ к бассейну и, как я уже говорил ранее, у нее два входа. С улицы и с лестничной клетки. Стоимость квартиры составляет 22 миллиона рублей. Для реального покупателя возможно даже торг. Сама по себе квартира сделана из качественных отделочных материалов. В принципе, все делалось для себя. Также очень удобно, что доступ не только к бассейну, но и доступ от этой квартиры ко всей инфраструктуре комплекса, которая расположена в нижней части комплекса. Это ресторан, это фитнес-зал, это летние тренажеры. И, в принципе, здесь сконцентрирована вся жизнь комплекса.